Игра с Черкасом и, и вот учитель матч, матч сборок, команду. Ну Открытие чемпионата долго мы ждали и слава богу и получилось, что ну, чемпионат будет. Черкасы. Дважды мы играли в предсезонном, в предсезонных турнирах с Черкасами. Один раз выиграли, один раз проиграли, поэтому довольно-таки хорошая команда, укомплектована хорошо. После мы немножко тоже усилились, они усилились. Я жду интересную игру, и как и все, первые матчи чемпионата я... Жду интересного. игру. Наш склад же сейчас сформованный. Как сейчас? Mm -hmm. ну, пока на сегодняшний день все утрясены вопросы. Да, я думаю, что это постоянный склад, который у нас будет. К сожалению, не успели мы заявить Глена. Он не будет участвовать в завтрашней игре. А в перспективе, я думаю, у нас 12 человек. И 12 человек как останутся. и Для болевальников и у нас все-таки будет. Хорошая про Мексовский как они противостояны. Они всю предсезонку прошли с нами. Мы долго ждали открытия бюджета, поэтому ну, рассчитывали на них, но уверенности не было. И сейчас заявили их, они проявили себя хорошо на тренировках. Шестуху зрителей знают, это давно он играет. Если не ошибаюсь, десятый сезон будет уже в этой команде, поэтому. А калашников, мы ему даем шанс. Если он воспользуется, ну, дай бог, чтобы он воспользовался. Выходит, у нас дрых больших номера, да, это поминально. Я вам могу сказать, что у нас даже четыре. Я подстраховался в этом сезоне. И Алферов может играть позиции первого номера. Он играл во Львове, поэтому мы в этой позиции мы даже перестраховались. По Бояркину, он травму на в Фольгийскую. И зараз играет вернуть здоровье. Да, мы проводили контрольную игру со Львом. И в той же игре он опять получил микротравму. На сегодняшний день на сегодняшний день, он говорит, что готов к завтрашней игре. Он выйдет и будет играть в полном объеме. Чемпионат, получается, будет больше украинский, чем чемпионат для Украины. Сколько это важно для игроков, для тренеров, для вас? Это хороший шанс для украинцев доказать, что они серьезно, серьезные игроки и задуматься о владельцах клубов и тренеров, может больше обращать внимание. Мы сейчас только стартуем, и итоги надо подводить после окончания сезона. Немножко потеряем зрелищность, я думаю. Но ну, в той ситуации, в которой мы находимся, я думаю, это вполне объективно. Обожание болевания, там, очень мало людей было на турнире, который мы проводили, первый турнир. Я думаю, что люди копили энергию и придут на открытие чемпионата, как всегда приходили. Поэтому жду серьезной поддержки.